Многие привыкли к тому, что отечественный автомобиль марки «Лада» в ремонте, в запчастях стоит недорого. И купив «Ладу Весту», когда настает время ее ремонтировать, почему-то удивляются, почему стоимость запчастей равна иномарочным. Вы же хотели конкурентоспособный автомобиль? Пожалуйста, вас-то сделал «Лада Веста». Но по факту это платформа Renault-Nissan, поэтому и многие запчасти идут с Renault и Nissan. Отсюда их повышенная стоимость по сравнению с отечественными запчастями, как это было на Гранту, на Пятнашке, на Десятке. Поэтому не надо ставить знак равенства между этими автомобилями.